Мам, спасибо тебе. Если сегодня я стою на ногах, зная это благодаря твоим молитвам. Пусть Всевышний даст тебе долгих лет. Ты для меня очень важный человек. Ты всегда в меня верила. Ты всегда была готова отдать последнюю копейку, чтобы у меня было хорошее будущее. И я никогда это не забуду, и всегда это буду помнить. Люблю тебя, мамуль.